В Джанкое традицию украшать многоэтажки, дворы и подъезды подхватывают все больше семей. На улице Московской уже красуется новогодний арт-объект. Именно сюда со всех районов города приезжают за красивыми снимками. У нас во дворе 20 елочек живых, все они украшены гирляндами. И также есть Дед Мороз со снеговиком светодиодный, они вечером очень красиво светятся. Мамочки с детьми со всех дворов приходят к нам фотографироваться. В этом году нарядили и главную площадь к елке, подселили сказочных персонажей, снеговика и оленей. Пока коммунальщики по периметру обновляют гирлянду, взрослые и подростки делают селфи и, не скрывая эмоций, высказывают пожелания городу. Как он начал у нас процветать, пусть он так и процветает дальше. У нас построили дороги, у нас ремонты, у нас автобусы новые. Это супер, супер. Настоящую сказку создали в одном из частных дворов Красноперекопска. На Мичурина чета Щербаковых уже 7 лет дарит новогоднее настроение себе и прохожим. Все началось с украшения маленькой елочки. Сегодня это сплошной фейерверк эмоций. Сразу сделали одну елочку вот эту на арке. Показалось мало. Покупаю гирлянды каждый год. Потом решили сделать, чтобы дом был красивым. Потому что некоторые детки идут с садика. Вот один мальчик говорит: мама, здесь что Дедушка Мороз живет. Ой, мне так приятно. Новые декорации в сквере Химиков. Там на площади появились светодиодные конструкции, а по периметру фонарики. Мне подруга показала на телефоне. Я сегодня специально пришла, дождалась темноты, чтобы посмотреть. Обалденно. В центре елка-красавица. На улицах Толбухина, Чапаева и Захарова закрепили световые консоли. Живую сосну установили в сквере Победы, а вот убранством ее занялись местные жители. Дети украсили авторскими поделками и дождиком. Кто-то пожертвовал любимой елочной игрушкой. Красавица будет радовать всех до конца праздников. Анастасия Юшкова, Роман Пугачев, Новости 24, Северный Крым.